Прекрасное произведение мы сейчас услышали, шикарно исполненное. А есть у тебя вот уже любители твоего творчества, которые следят за твоими концертами, которые ходят постоянно, звонят по телефону? Фанаты так называемые, фан-клубы. Есть, конечно, есть. Ждут на концерт, пишут письма. Ждут, звонят, Пишут. интересуются. Это только в пределах Челябинска или есть где-то за городом? Ну, в основном, да, Челябинской области, конечно. Ну, Курганской, где я родился. Ну, ты вот сам молодой, и, наверное, молодежь интересуется или другого возраста люди тоже? Ну, конечно, в большей степени это возраст от 40, может быть, так сказать, и выше. Старшего Ну, поколения. и молодежь тоже. Ну и какие-то другие исполнители советских времен, наверное, тебе тоже импонировали. Может быть, о них несколько слов? Конечно, вот, к примеру, такой исполнитель, как Жан Татлян, не менее известный, всеми любимый. Он небольшое время пел на советской эстраде. Мне нравится очень песня из его репертуара, написанная Арно Бабаджаняном «Море зовет». Послушаем. Стихло на миг море у ног, чайка плывет над волной голубой. После тревог, после дорог мне хорошо в этот час рядом с тобой. Я завтра уйду опять в туманную даль, и снова ты будешь ждать, скрывая печаль. Будет слепить прибой, словно в слезах. Я сохраню в душе твои глаза. Будет слепить прибой, словно слеза. Я сохраню в душе твои глаза. Снова меня море зовет. Счастлив я с ним, как с тобой, до конца. И красоту, и широту взяли навек у него наши сердца. Я завтра уйду опять в туманную даль, и снова ты будешь ждать, скрывая печаль. Будет слепить прибой, словно в слезах. Я сохраню в душе твои глаза. Будет слепить прибой, словно слеза. Я сохраню в душе твои глаза. А расскажи о наиболее ярких каких-то моментах выступлений своих. Совсем недавно произошедших. Конечно же, очень необычное событие, которое происходит каждый год у нас на Урале. Это Бажовский фестиваль. Мы ездили туда с оркестром «Малахит».
Оркестр выступает там ежегодно, я уже второй раз с ними выступаю. Это, конечно же, очень необычное, яркое впечатление, так как это происходит не в обычном зале, да, не в закрытом помещении, а под открытым небом, где люди сидят на траве, то есть не на стульях, все раскованы, все как сказать, в уединении с природой. Как тебе пелось вот на открытой площадке, на открытом воздухе? Это же не сцена, не эстрада. Ну, это особое ощущение, и открываешься ты по-особенному как-то людям в обрамлении вот этого всего народного искусства, народного пласта. И вот, чтобы освежить те ощущения Бажовского фестиваля, мы все эти произведения записали на природе. Что споем, Коля? Лада? Отлично. Под железный звон кольчуги, под железный звон кольчуги, на коня верхом садясь. Ярославне в час разлуки, Ярославне в час разлуки, говорил, наверно, князь. Хмурится не надо, лада, хмурится не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Нам столетия не преграда, нам столетия не преграда, и хочу я, чтобы опять позабытым словом лада, позабытым словом лада, всех любимых стали звать. Хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Смех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Половинки пестрых радуг, половинки пестрых радуг, сложим мы назло дождя. Мы умножим нашу радость, мы умножим нашу радость и разделим пополам. Хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь лада.